Всем привет, с вами я, Игорюха, и сегодня мы будем играть в третью главу игры Метель. Спросите, почему у меня не было 2 недели? Потому что мне было лень делать ролики, я скажу честно. Заходим в Метель. Я уже играл в демо-версию игру Метель, но теперь я буду проходить третью главу. Скин у меня вон доктора, а еще выбрана маска кролика. Окей, начинаем игру. Юджин. Нам не надо все это слушать, мы хотим играть. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне включили гравитометр. Давай уже. Можно пропустить. Естественно, реклама про скулбой. У меня уже был по нему ролик в ВК-видео. Кто не смотрел, обязательно посмотрите. Ладно, наконец-то пропускаем, и мы сидим вот в этой вот клетке. Я уже знаю, что делать, потому что я смотрел, как проходит третью главу. Здесь ничего. Здесь тоже. Окей, что в ящике? В ящике тоже ничего. Ага, здесь у нас отмычка. Так, открываем дверь. Открываем, я сказал. Кстати, здесь могут быть капканы. Поэтому надо ходить более аккуратнее. Здесь могут быть капканы. Я уже это сказал, потому что у меня игра, зависла. Но нам надо подходить к ящику, кто не знал. Помогите. Так, бегом. Так, да, закрыть. Так, фу. О, он еле закрыл клетку. Потому что у меня игра лагает, когда я снимаю. Надеюсь, я смогу пройти эту игру, потому что она у меня жестко лагает, когда я снимаю. А сейчас как раз я снимаю. Что ты к нам подходишь? Что ты к нам подходишь? Никакого погоди-ка. Все так. Ну да, вроде все на месте. Можем уже ящик открывать. Уходи скорее. Ну, наконец-то он ушел. Так, открываем. А здесь у нас ключ. Закрываем. И куда направляемся. Открывайся. Так, закрывайся и... Берем ножик и валим. Так, дверь. Эй, помогите. Так, закрываемся. И мы сидим на месте. Все так, как надо. Он уже идет. Что тебе от нас надо? Да погоди-ка, все так. Ну, в принципе, да, я все на месте оставил. Давай уходи поскорее.
Так. Помогите. Помогите, у меня игра зависла. Так, берем рукоятку, закрываем и выходим из камеры, чтобы отключить сигнализацию. Я сказала отключить сигнализацию. Оф, и закрываю. Опять игра лагает. Ненавижу. Открываем. Так, в ящике ничего. В принципе, у нас здесь есть стул. И то хорошо. Идем за лампочкой. А именно ставим... Да. Игра виснет. Игра жестко виснет. Игра жестко виснет. Еле поставил стул. Ребята, у меня очень жестко виснет игра. Помогите. В смысле не дотянулся, я же на стуле. Я что-то не понял. А как мне... В смысле? Как мне встать на этот стул? Вон, все, и в него упираюсь даже. Все, я убираюсь этот стул, и я выше. Ну все, наконец-то собрал лампочку. Берем этот... Я сказал... Берем! Стул просто не берется. Я столько раз кликаю, он не берется. Наконец-то он взялся. Теперь стул ставим. А лампочку начали дать. Опять все зависло. Так, берем лампочку, скручиваем и идем обратно. Включаем свет. Что здесь можно сделать дальше? Помогите. У меня очень сильно виснет игра. Ну да ладно, берем гаечный ключ. Уходим. Я что-то не помню. Так. Я думаю, на следующем чердаке лучше выключить. И дверь закрыть. Поэтому идем с гаечным ключом вот сюда. Что здесь? Там ключ от другой комнаты. Откручиваем. Берем ключ, закрываем. Открываем эту дверь. Включаем свет. Включаем свет. Включаем свет здесь. Главное, чтобы игра не так сильно лагала. После этого смотрим, что у нас там. А код у нас 820. Короче, 820. Код 820. Подходим к нашему сундучку и вводим код. Вводим код. Так. Так. 820. Ну вот и все. Берем смазку, закрываем. И при этом вот выключаем свет. Так, опять игра зависла. А здесь у нас кусачки. Опять игра зависла. Закрываем. Это тоже закрываем. И что мы будем делать? Берем метлу. Так.
Вот же, блин. Блинский. А мы успеем? С моей лаганной версии, скорее всего, нет. А не, мы успеваем. Так, заходим и закрываемся. Фух, еле-еле успели. А то у меня очень сильно лагает. Что здесь? Ну давай, куда ты идешь? Нет, только не туда, чел. Хотя я же там все убрал, значит можешь идти. Так, чел, что ты там будешь делать? Мы за тобой следим. Не ты за нами следишь, а мы за тобой. Давай. Что не так? Ну, в принципе, да. Мы же все убрали за собой, поэтому все на месте. Давай, уходи скорее отсюда. Так, что мы будем делать дальше? Мы еще не посмотрели, что в ящике, не взяли оттуда ничего. А там может быть много интересного. А в ящике деревянная рукоятка. Но сейчас мы будем опять, как всегда, шуметь. Берем деревянную рукоятку, и у нас получается топор. А топором расфигачиваем дверь. Что за... У меня версия вообще лагает. А, помогите. У меня очень сильно все лагает. А, кажется, все сильно лагает. Так, закрываемся, и мы ничего не делали, мы ничего не видели. Мы ничего не делали, мы ничего не видели. Можешь приходить сюда. Ну давай, что ты будешь делать? А что ты будешь делать? А, маньяк. Да, куда меня несет постоянно. У меня версия лагается. Точнее, это не версия, а сама игра, потому что я с камеры записываю. Что не так? Все на месте. Ты главное туда за уголок не заглядывай, а то я там кое-что сделал. Но вроде бы он не заглянул, все нормально. Ну, выходи, давай. Окей, открываемся. Что делаем дальше? Идем в ту самую комнату. Я думаю, она нам как раз таки нужна. Что в этой комнате интересного? Так, смотрим ящики. В этом ничего. А в этом у нас в ящике ручка ящика. Гениально. Окей, закрываем. И, в принципе, уходим отсюда и выключаем свет. О, смотрите. А, я не сюда залазю. Короче, это мы закрываем, я уже знаю. Берем ручку ящика. Я сказал, берем. Вставляем, открываем это и открываем луну. А потом, хоп, у нас появляется штопор. Главное его еще взять. Закрываем и возвращаем все на свои места. Дальше этим штопором мы вот эту вот самую пробку выливаем, грязная вода выливается, и берем оттуда металлическую рукоятку. Выключаем свет. Здесь тоже выключаем свет. Закрываем дверь. И почему так Почему версия так лагается? Чуть к собаке не подпустили.
Версия настолько сильно лагается, конечно, эта игра так настолько сильно лагается. Ладно. Поднимаемся на чердак, ведь там нужно кое-что сделать. И при этом это кое-что это достаточно опасно, ведь мы будем шуметь на чердаке. Так, все, опускаемся. Так, поднимаемся. Свет. Пожалуйста. Надеюсь, я успею. Пожалуйста, успей. Фух, я успел. Я еле как успел. Спрятаться. Ты вообще не туда, куда надо идешь. Можно быть спокойными. Он идет вообще не туда, куда надо. Что с моей камерой происходило только что? Реально игра какая-то баганная. Шо, погоди-ка. Все так. Согласен с тобой, все на месте. А теперь давай уходи поскорее. И мы на чердаке кое-что не собрали. Фух, я чуть ли к собаке не подошел из-за этой баганой версии. А именно там должен быть магнит, если я так понимаю. Или там вообще не магнит. Что было в этой вазе? Да, я правильно догадался, в этой вазе был магнит. Так, эй, так, все. А теперь, я надеюсь, увидели, но там есть колодец. Не рычи на меня. И, короче, к этому самому колодцу, вот, металлическую рукоятку к этому самому вот, присоединяем, поднимаем веревку, а на веревку магнит, а потом опускаем. И снова поднимаем. И здесь у нас есть ключ. Хотя, в принципе, опускать вниз уже нет смысла, потому что маньяк все равно ничего не заметит. Что мы будем делать дальше? Нам снова же нужно подняться на чердак. И что нам там сделать? Видели этот чемоданчик? Ну так этот чемоданчик как раз заперт на этот ключ. Если мы его откроем, то здесь окажется веревка. И тот, кто не знает, что делать с этой веревкой, можно, короче, все оставлять не на своих местах и при этом попасться собаке. Потом, я вам говорю, что надо делать. Спрятаться вот сюда, вон, даже Юджин это говорит. А потом, когда маньяк заберется вон туда, мы можем посмотреть, когда он туда заберется. Резко вот так вот выпрыгиваем. И вот так вот закрываем дверь. И вот так вот на веревку. А потом через собаку бежим. Потому что дверь-то будет открыта. Маньяк же ее с тобой не закроет. Именно так все и надо будет делать. Это я сегодня не совсем буду проходить игру. Или даже пройду. Но это как получится. Потому что у меня очень баганая версия, и я могу не пройти игру. В принципе, я вам уже показал, а в конце рассказал прохождение. Моя нога! Вот сюда вот. Забираемся. И ждем маньяка. 10, 9, 8, 7. Давай уже поднимайся. Нет.
Даже не собираюсь. И просто валим вот туда вот в лес. Просто идем в лес. И мы сбежали от маньяка. Всем большое спасибо, кто посмотрел это видео. Ставьте лайк под ролик, подписывайтесь на канал. Напишите в комментариях, стоит ли мне проходить какие-то другие главы. Ну а с вами был Горюха. Всем пока-пока.